Доброго дня, шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Укрпрес.Інфо. інфо. Сьогодні наш гість, головний перемовник центру сприяння і визволення полонених і заручників при службі безпеки України Юрій Вікторович Тандіт. Вітаю вас, пане Юрій. Здравствуйте. Хотілося б вас запитати, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте проведену тристоронню зустріч у мінську 15 лютого? Для нас важливий результат. Знаете, война — это не фейерверк, а тяжелая работа. Люблю эту фразу, потому что фактически э, уже было очень много встреч в Минске. И последняя встреча была такой, как и предыдущая, то есть рабочая. Нет пока результата, которого ждут все. Но важно, что эти встречи происходят в Минске. Важно, что в трехсторонней контактной группе Две, как минимум, половинки или части этой трехсторонней контактной группы думают как одно целое, то есть Украина и ОБСЕ. Мы готовы к компромиссам. И на, на последних переговорах обсуждались опять списки, признание которых фактически уже ни у кого не имеет никаких сомнений. Но есть понятие так называемых некорректных списков. К сожалению, мы видим, что опять нам были переданы списки некорректные. это признали в том числе представители Луганска. Могу сказать, что, конечно же, до Минских переговоров, когда шли открытые бои там на линии соприкосновения, то нам намного легче было договариваться, и мы освобождали наших заложников. Последний год тема максимально заполитизирована. Поэтому видим определенные трудности. Понимаем, что принимаются решения по поводу освобождения наших заложников в тех местах, где они подконтрольно Ордло. Не на территории Донецка, не на территории Луганска, а в Москве. И принимает решение только один человек. Скажите, пожалуйста, если минские договоренности не приносят того результата, которого все ожидают, то не стоит переходить к какому-то другому формату переговоров? знаете, я бы э, был бы Наверное, первым сторонником того, что нужно что-то менять, но могу лишь сказать вам, что очень важно действовать в рамках договоренности. И благодаря минским договоренностям есть эти санкции, которые действуют против государства агрессора, которые воюют против Украины. Фактически нас многие пытаются соблазнить и убедить в том, что нам нужно уходить от минских переговоров, предлагаются. Псевдоэкспертами разная формула, но пока э, есть Минск, а мы как солдаты выполняем его условия. Украина э, в рамках минских договоренностей готова к любым компромиссам, особенно в вопросе освобождения заложников. Остаются еще 113 человек э, там за линией соприкосновения, которые незаконно удерживаются в Донецке и Луганске. И мы предлагаем формулы по которым мы готовы освобождать. Например, если мы говорим о 47 тех наших заложников, которые находятся там незаконно, которых предлагают отдать нам со стороны Донецка и Луганска, то мы готовы за них отдавать 228 человек. Это фактически высокая цена ужасно. переговоров. И мы говорим о том, что мы готовы к компромиссам. И до Нового года, в канун Рождества, мы передали 15 человек из списка, которые передавали со стороны РУДО. Слід ласка, от на останній зустрічі на тристоронній е, у мінську була така домовленість, що буде наданий доступ працівникам Червоного Христа е, до полонених. Чи це зможе якось посприяти, е, чи допоможе от, е, звільняти полонених або можливо отримати інформацію більшу про них? Конечно, участие международных организаций, общественных и официальных лиц нам помогают в процессе освобождения заложников. И мы имеем опыт освобождения благодаря тому, что нас поддерживали лидеры других государств, и об этом говорил президент. И для нас очень важно видеть наших ребят там, за линией соприкосновения, знать, что с ними происходит получать от них какую-то обратную связь, когда они пишут письма родным, и передавать туда, в те места, где они незаконно удерживаются, весточки от родных. И было принято решение еще в декабре, которое фактически было согласовано с президентом, и мы это обсуждали с Ириной Гераченко и Василием Грицаком, чтобы пригласить более активному процессу освобождения заложников, международные организации, в том числе Красный Крест. Мы говорим о том, что есть организации, имеющие большой опыт ведения переговоров, особенно по гуманитарным линиям. мы считаем, что Красный Крест может действительно быть той организацией, которая может дать нам результат. Хотя могу добавить, что мы привлекаем в процессе освобождения заложников не только международная организация, не только официальных переговорщиков, которые выезжают в Минск, а также и волонтеров, и представителей общественных организаций, и авторитетных лиц, которые могут за линии соприкосновения влиять на какие-то процессы, и представители церкви разных конфессий. И мы много для этого делаем. В ноябре месяце в Краматорске, фактически в том месте, откуда начиналась обновленная армия, которая фактически в эти два года сделала многое, чтобы доказать, что она может эффективно защищать Украину. И именно на этой базе, на Сармате, проходило выездное заседание Рады Церквей, где присутствовали патриархи разной конфессии. И тогда мы попросили, об этом говорил Василий Грицак, Украинскую православную церковь в помощи в освобождении заложников. Что было сделано, мы знаем, что в декабре месяце... Украинская Православная Церковь оказала максимальное содействие для того, чтобы был освобожден один из последних киборгов Тарас Колодий. Mm -hmm. Это пример того, что мы привыкаем разных людей, разные организации, и мы делаем все, чтобы освобождать ребят. На сегодняшний день освобождено или найдено 3092 человека. И кроме скажем так, линии Минской подключаются различные каналы, mm -hmm. и мы проводим иногда операцию из тех мест, которые до сих пор еще не, не подконтрольны орло э, освобождаются заложники. Скажите, пожалуйста, цифра 113 человек, это только на оккупированной территории или имеется на увазе те, кто, на территории России? Важный вопрос. Вы знаете, в службе безопасности Украины в начале октября 2015 года был создан межведомственный центр по освобождению заложников и поиску близости пропавших. К работе этого центра привлекаются разные ведомства и Министерство внутренних дел, и Национальная гвардия, и Министерство обороны, и, конечно же, военная прокуратура, и многие другие организации, и по линии МИДа в том числе. И фактически по каждому из заложников, и важно еще по каждому из бедствий пропавших, ведется определенная работа. По каждому из них есть так называемый подготовленный паспорт, в котором есть точные источники, где зафиксировано где он был задержан незаконно, где он удерживается. По данным служб безопасности, 57 человек находятся в тех местах, о которых мы знаем. 113, к сожалению, эта цифра немножко возросла из-за того, что там незаконно добавилось в удержание еще несколько человек. Это те лица, которые незаконно держатся в Донецке и Луганске на территории временно оккупированных районов Донецкой и Луганской области. Кроме этого, 10 наших заложников незаконно держатся в России. Угу. Разумеется. Скажите, пожалуйста, а на когда планируется очередной обмен полоненами? И какая количество полоненых планируется обменяться? Или э, ну, рассматривается возможность обмена всех на всех? Может... Еще в июле месяце мы впервые... Пришли к общему пониманию того, что представители Донецка и Луганска признали, что списки некорректны. Потому что э, долгое время нам передавали списки, в которых были сотни лиц, и часто э, списки Донецка и Луганска переплетались. Часто в этих списках были люди, которые не имеют отношения вообще к э, антитеррористической операции. Были там люди, которых мы вообще не могли идентифицировать. Были люди, которые уже были переданы и освобождены за линию соприкосновения. И фактически с конца июля 2016 года мы говорили о том, что Украина готова к выполнению Минских договоренностей и выполнять пункт освобождения по принципу всех на всех. Надо сказать, что мы государство, где действуют законы, и мы не можем без определенных процедур передавать лиц, которые имеют отношение к а то, которые запрашиваются с той стороны, которые совершали преступления против целостности Украины или по другим статьям, как, например, по 258-й это терроризм. И тут очень важно понимать, что из-за того, что списки были некорректны, мы им говорили. Я многократно в Минске об этом говорил: давайте делать так. Вот пока вы определяетесь со своими списками, давайте освобождать людей. Это живые люди, у которых есть близкие. Для нас очень важно. Еще помнить о тех родных, которые находятся здесь, которые ждут своих сыновей, которые э, страдают из-за того, что не могут быть со своими э, отцами, мужьями. Это большие страдания. И мы им говорим, вот мы сейчас можем отдать э, определенное количество людей, например, 100 человек. Вот э, с декабря месяца мы предложили отдать 228 на тот момент, при определенных условиях, готовых к передаче туда. Дайте нам 47. Тех, кого вы видите, о которых вы, вы говорите. Потом будем идти дальше. У вас в списках 600 человек, мы будем дальше двигаться. Мы видим, допустим, 350, мы будем с ними работать. Есть определенные процедуры. Ведь, например, некоторых из них передают туда, благодаря тому, что президент подписывает указ об амнистии. Угу. Как, например, Ерофеев и Александров, которые передали, чтобы забрать Надежду Савченко. И нужно понимать, что мы не можем, как незаконные... Э, э, или там эти фейковые республики, просто отдавать людей. Они там находятся, наши герои, незаконно. И для них, я всегда отчетливо помню моменты, когда мы выходили между Авдеевкой и Синоватой, заходили в эти огненные ворота, уже шли на их территорию, то нам нужно было, допустим, до Краматорска доезжать, до трех часов мы передвигались. Дорог нет, все разбито, минные поля объезды, потому что там разрушенные мосты и так далее, и так далее, железнодорожные. И вот мы двигаемся до трех часов. Они же выезжают из э, центра Донецка и доезжают до точки, э, в которой мы встречались, фактически за полчаса. И мы говорим, чтобы мы, мы готовы в течение часов передавать людей. И вот когда мы стали говорить о 228, мы включили определенные процессы. И мы говорим, что мы готовы за 47 отдать 228. И это достаточно большой компромисс. Мы ждем определенных компромиссов с той стороны, но самое главное, мы ждем, когда все-таки Россия проснется. Потому что фактически трехсторонняя контактная группа это ОБСЕ, Украина и Россия. Туда приглашаются за стол переговоров, примерно такой, за которым мы сейчас с вами сидим, представители Ордо и Орло. Но часто, к сожалению, нас не слышат. Мы говорим, что мы как знак доброй воли передаем. Определенное количество лиц мы так и сделали в канун Рождества, повторюсь, определенное количество людей туда передали. И ждем, что Россия наконец начнет двигаться. Потому что э, это люди, это не товар, это не э, какие-то активы, неосязаемые, это не деньги, это жизни людей. И тут, конечно, у каждого из них тех, кого мы готовы передать, 228 людей тоже есть родные. И вот опять же разница. У нас... Есть определенная демократия. Мы стремимся к ней. У нас есть свободы. Это большая, большой, очень большой, скажем так, большой дар, который мы получили, да, после Майдана. И фактически к нам звонят постоянно, находятся в центре близкие, родные наших заложников, наши родные звонят туда. С той стороны никто не звонит. Такое впечатление, что эти 228 не имеют никого. Это тоже знак. То есть они запуганы там, эти родственники. И для тех, кто принимает решения, для фактически террористов они себя так и ведут, даже их люди, которых мы готовы передать, как товар. И они пытаются с нами говорить с позиции силы, даже используют тему заложника, для того, чтобы давить вообще на целостность государства. Дискредитация идет, правительство пытаются дискредитировать даже СБУ что якобы мы ничего не делаем. На самом деле мы постоянно в этом процессе, мы постоянно общаемся с родными, и мы постоянно работаем над тем, чтобы поскорее освободить заложников. У нас часто проходят встречи, я вам скажу, что накануне у нас была встреча с представителями ОБСЕ, с главой и э, модератором гуманитарной контактной группы э, послом Тони Фришем, с которым мы очень плотно работали, и в рабочем режиме показали ему то, что можно было показать. Определенні результати по спискам, і он увидел, що ми действительно списки контролюємо, і ми готові тік к компроміс. От представники так званої ДНР ЛНР заявляють, ви вже про це говорили тих людей, які в принципі не підлягають обміну. Одні з таких це Беркутівці, колишні, яких зараз да. не підлягають під. законы Украины, как осуждать их повинные. Скажите, пожалуйста, они разглядываются с вашей стороны на один? Мы верим в то, что по праву владения это наша территория. Поэтому мы говорим о том, что на территории Донецкой и Луганской области проходит антитеррористическая операция. Мы боремся за сохранение нашего дома, украинского дома. И мы делаем все, чтобы вернулись в лоно Украины Донецк и Луганск мы не можем объединять события здесь, в центре Киева, Майдана, и события, которые происходят в Донецке, Луганске и в Крыму. Это наши территории, которые незаконно захватили люди, подконтрольные соседнему государству. Как только мы, не дай бог, начнем думать о том, что возможно передавать тех людей, которые совершали преступления на Майдане, и они не имеют никакого отношения к АТО, сразу же подойдут к вопросу того, чтобы говорить о том, что это все одно целое. Майдан никакого отношения к АТО не имеет. На Майдане вышли люди, которые боролись с режимом. В АТО наши братья, наши защитники борются за сохранение целостности государства. И это очень важно. Если бы мы стали передавать тех людей, кто убивал здесь невинных защитников Майдана, то мы бы сразу бы объединили эти процессы. Да, э -э эти преступники, которые здесь убивали наших ребят э фактически на Майдане, они э -э есть преступниками, которые могли убивать и до этого. Э -э есть в списках не только те, кто был на Майдане как убийцы, беркутовцы, о которых вы говорите. Там, например, в этих списках есть преступники, которые совершали преступление много лет раньше. Например, один... Э -э Особо опасный преступник, которые отбывают уже 10 лет в тюрьме, его тоже запрашивают. И мы понимаем, что с нами пытаются торговаться, а есть еще те, кто пытаются, очевидно, давать какие-то преференции или деньги в Донецке и Луганске, зная под шумок минских переговоров, под списки передать каких-то вообще людей, которые ну, не имеют отношения к КАТО. Это очень важно. Поэтому у нас, в принципе, позиция очень понятная, очень прозрачная. В Минских э, переговорах э, есть определенный формат, те, кто имеет отношение к АТО, они подлегают под э, выполнение 5-6 пункта, а именно под э, освобождение по принципу «всех на всех». Есть информация, что некоторые боевики, которые перебывают в нашем полоне, не хотят возвращаться туда, на оккупированные территории. Можете объяснить, с чем связаны такие их небожания? И если они залишаться тут, то какая, какая тут на них доля подальше? дальше, чекает, буде до них застосовываться какое-то покарание? Я искренне радуюсь, что вы действительно очень подготовились, что редко когда те, кто берут интервью, так глубоко копают. Это важно, это хорошо, значит, это действительно важно будет интервью, очевидно интересное. Вы знаете. Если раскрыть рамку и посмотреть всесторонне на вообще процесс освобождения заложников, то мы понимаем, что пытаются спекулировать и используют различные темы. И если говорить непосредственно о вашем вопросе, то ну, могу сказать, что с той стороны нам постоянно предъявляют условия, которые постоянно меняются. Мы считаем, что все те люди, которые передаются туда, они передаются согласно договоренностям. Есть определенный список, он меняется. Последние уточненные списки, они были из более чем 600 человек. И в этих списках были совершенно разные люди. Все люди, которых мы запрашиваем, они подтверждаются открытыми источниками. Есть доказательства того, что как минимум два источника видели, где он находится и как его задерживали. Те люди, которые ведут с нами переговоры, они очень часто используют тот момент, что мы готовы забирать всех и пойдем на любые компромиссы. И мы понимаем, что они не принимают решения, поэтому очень часто в переговорах, ну используются определенные спекуляции. И тут в данном случае я бы еще раз попросил, чтобы вы вопрос к концовку задали, чтобы я точно сказал. Яка доля тех людей да. на территории Украины, если их не повернуть? И вот, да, если говорить конкретно об этом, то у нас очень многие из этого списка есть люди, которые уже не хотят возвращаться туда. Потому что многие из них понимают, что как только они туда вернутся, их посадят в окопы. И они документально, свободно пишут заявление, что они не, не хотят участвовать в этих, ну, скажем так, обменах. Они не хотят ни при каких условиях, чтобы их туда передавали. Их оттуда запрашивают, они а говорят, нет. Более того, мы ведь в рамках закона их освобождаем после определенных процедур. Допустим, он отбыл срок. И вот он знает, что через там, несколько месяцев может выйти. Мы говорим, ты в списках, оттуда запрашивают. Но мы его насильно не можем вывести туда. Мы никого насильно туда не передаем. И это граждане Украины. Как мы можем его заставить, тогда мы пойдем на нарушение закона, ехать туда насильно. Более того, многие там находятся, и вот недавно как раз мы получили такую информацию, в последнем Минске мы получили информацию, что более 20 человек вот со стороны Луганска обнаружены были, в том числе те, кто там уже находится в Луганске, которых мы уже давно передали туда, они их обнаружили, понимаете. Друзья, ну, то есть, ответ на это вопрос, какая их доля тут, если они остаются, те, которые не вернутся, они будут а, ну, мы, нет? Смотрите, э, нет, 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 ну, я понял, о чем речь, ну, смотрите, э, есть определенное количество лич, лиц, которые в этих списках. Вот нам каждый раз подают списки. Да? То есть, допустим, вот последние данные. Вот нам, допустим, подавали списки более чем на тысячу человек. Со стороны Ор ОРДО 626 было в списках, со стороны ОРЛО 458. Мы идентифицируем... Количество, которое намного меньше, мы их видим, мы знаем об их судьбе. Но э, среди этих тысяч человек не все находятся э, в местах, где получили сроки. Кто-то передвигается по городам, кто-то уже освобожден, кого-то мы не можем идентифицировать или кого-то мы не можем видеть, потому что нам не подконтрольна линия соприкосновения. Кто-то, может быть, из них есть погибшие, и таких тоже фиксируем. Кто-то уже захоронен. И э, те люди, которых мы не передаем они живут, кто на свободе находится, кто отбывать будет сроки из-за того, что совершал преступление там по какой-то статье последствия нам. Mm -hmm. Поэтому это I государство. I мы за ними не следим, you мы за ними не бегаем. Да у каждого своя судьба. Спасибо. Дуже дякую вам за розмову, Сподіваюся, що Пошвычить, чтобы наши герои застрелились со своими родственниками. Я единственное, если можно, в конце еще хочу добавить, да. очень важно. Э, кроме наших 113 заложников, э, которые незаконно удерживаются там, есть 486 безвести пропавших, которых mm -hmm. мы должны найти и вернуть по нашим христианским традициям близким, чтобы их можно было, если это уже погибшие, захоронить. Mm -hmm. В всяком случае, важно, чтобы родные знали... Э, о судьбе их сыновей, мужей, братьев. И очень важно обратиться или использовать каждую возможность к тем нашим родным, которые ждут, которые страдают. Я говорю о том, что мы делаем все, чтобы их найти и освободить. И я могу еще раз их поблагодарить за то, что они имеют такое терпение и заверить их в том, что мы действительно помним об их сыновьях, об их братьях. Об их мужьях. И прошу э, относиться к нам э, с пониманием. Поверьте, мы делаем все, мы каждый день об этом думаем. Ежедневно глава службы безопасности Украины проводит оперативки. И этот центр, который был создан, специально был создан для того, чтобы помочь в процессе освобождения или поиска без пропавших. И Прошу вас помните о том, что действительно идет война и за линией соприкосновения есть люди, которые не принимают решения. И мы бы с радостью забрали в любой момент наших заложников, но есть один человек, который принимает решения по их доле. Уверен, что Бог нас любит, Бог допускает иногда страдания и без, безвинных людей. И я уверен, что наши ребята вернутся. С Богом. Спасибо. Дякую вам. Дякую, шановные глядачи, вам за увагу. До наступных встреч.